Всем привет, мои дорогие! Всем чудесного, успешного дня! Это канал «Лунное гадание на кофейной гуще». Гремит, стучит, на пороге стоит. Что дверь открывает, что на порог вступает. Какие события вот-вот войдут в вашу жизнь. Какие стоят уже на пороге. Давайте рассмотрим чашечку об этом. Вас я попрошу, как всегда, подписаться, поставить лайк этому видео заблаговременно. Заранее вас благодарю. Давайте начинать. Корабль порисовался. В этом корабле двое людей. Планирование путешествия или поездки, или похода к какому-то человеку. Либо двойная поездка, то есть поездка вдвоем с каким-то человеком, либо к кому-то. Так, в будущем женщина в ожидании находится, сложила ручки, думает о чем-то, смотрит в будущее на перспективу. Женщина в ожидании. Так, по событиям недавнего прошлого вы здесь с ребенком вырисовались, в прошлое смотрите, могли вспоминать события своего детства с каким-то человеком, или просто сцены детства вскакивают перед глазами или в памяти, обдумывание их. Также у вас вот по этому дереву с акцентом на прошлую сторону люди, воспоминания о, я не знаю, ушедших родственников или о просто старших, например, родственников в роду, в этом древе, находящихся прежде вас, то есть постарше. Либо поход к ним, либо разговор с ними, либо, опять же, воспоминания или разговоры о них в прошлом. Так, гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает. У вас приходит новость с грузиком. Здесь вам видно? Так, как вам сделать, чтобы было видно? Новость с каким-то грузиком. Птичка какого-то существенного характера. Вам объявляется какое-то сообщение или объявляется о каком-то нововведении. Либо вы тот человек, который объявляет что-то существенное, уведомляет скорее людей или какого-то конкретного человека о чем-то существенном в вашей жизни. Так, у вас здесь дорога перед глазами. Вам предлагается по одному сценарию провести эту дорогу, а вы планировали по-другому. Вы здесь слегка голову наклонили, можете грустить от того, что ваш план не встретили по достоинству. Я не знаю, поехать куда-то. У вас внутри мышка. Ощущение, что вам испортили, например, дорогу или поездку. Человек мог, например, предложить вам не такой план, который вам бы хотелось изначально. В одном доме сидите вы, в другом доме сидит человек, или в одной комнате сидите вы, а в другой комнате человек. Человек должен что-то закончить, а вы кропотливо тоже над чем-то либо трудитесь, либо упорно ждете чего-то. Вот вам необходимо решить вопрос какой-то с этим человеком, и далее будет продвижение. Вопрос, и далее динамическое развитие у вас с этим человеком. Вверх идете, поднимаетесь. Здесь число, цифра 12 прорисовалась. Может быть, 12 числа, например, или через 12 дней, или через 12 часов человек закончит что-то, и вы решите вопрос, например. Далее, смотрите, здесь какая-то дискуссия может происходить, много людей вовлечены. Основные фигуры этого момента обсуждения 2, раз и 2. Обсуждается, либо планируется, либо разговор, или дискуссия о каком-то торжественном событии. Вот здесь, смотрите, человек играет на каком-то либо гитара, либо струнный инструмент интересный. Спиной стоит, я не вижу. Кто-то выпивает, вот что-то празднуется, кто-то смотрит, рассматривает. Очень много красивого, очень много интересного. Это очень эмоциональное событие вот по этой рыбке. Обсуждение вот этого события какого-то происходит. Может быть, праздник у кого-то, день рождения или празднование какого-то, не знаю, государственного праздника происходит здесь. Так, вот смотрите, фраза такая. Сила женщины в хитрости. Вот, чтобы отстоять свою позицию, здесь как будто бы женщина или слово женщины кроет желание или предложение двоих людей. Вот они наклонены, и женщина своим словом кроет как будто бы желание вот этих двоих людей. Их желания в полярные как будто бы. И женщина здесь имеет шанс победить, выиграть дискуссию, выиграть этот спор или выиграть, чтобы было обсуждение в ее сторону, в ее пользу. Если будет хитра, если будет умна, вот какая-то гибкость, хитрость, ум должна
продемонстрировать женщина здесь. Вот чтобы было не так, как двое людей хотят, а как женщина хочет. Так. Кармический мужчина. С этим мужчиной у вас кармический урок или кармически предназначенный для вас мужчина, для какого-то урока осознанного. Мужчина точно будет действовать, или мужчина вот в ключ в руку взял, точно решит какой-то вопрос, или мужчина точно вот откроет этот замок, то, что было под лимитирующими обстоятельствами, то, что не развивалось, то, что не хотело открыться, то, что стопорилось. Мужчина решит этот вопрос. Возможно, придется немножко подождать. Вот здесь есть какой-то блок или растянувшийся момент, но мужчина будет действовать. Мужчина этот кармический для вас, то есть какой-то важный урок проходите вы с этим мужчиной. Что такое кармический урок? У вас этот мужчина должен вызывать эмоции, какие-то ужасные или, наоборот, прекрасные эмоции. Вот это значит, с этим человеком вы проходите что-то кармическое. Вообще не стоит такие полярные эмоции вообще испытывать в жизни. То есть если вы какой-то реакции полярной подвержены, то однозначно стоит вам проработать эту ситуацию. Это я углубляюсь, если вдруг будут вопросы, что такое кармический мужчина. Не обязательно партнер, не обязательно любимый мужчина, не обязательно брат, отец и так далее. Просто вот некий мужчина в вашей жизни, которому вы можете испытывать какие-то сильные эмоции. Так, здесь у вас дорога вверх по гористой местности или по холмистой местности, или по местности, где на горизонте изображены горы. Вот на горизонте стоят горы расположены. Здесь какой-то человек вам помогает добраться или помогает донести что-то, или довозит. Несколько раз прорисовалась буква «Т». Этого человека, например, могут звать на букву «Т» или имя, фамилия, отчество, или место, например, нахождения на букву «Т». Здесь вы опять решаете некий вопрос. Дело касается информации, успешного нахождения этой информации. Вот буква «У» успешно нашли ответ на вопросы. Но для этого необходимо проконсультироваться с какими-то людьми, специалистами. Вот они в шляпах в своей сфере, они трудоустроены. То есть люди, специалисты в определенной или узкой направленности, к которым вы обращаетесь и успешно узнаете какую-то информацию в самое ближайшее время. Возможно, даже за деньги. Так, здесь прорисовалось число 12, вот 1, 2, или 13, может быть, вот 1, 3. Какое-то семейное событие вот по этой лилии. Присутствуют двое людей, основные игроки этого события, и еще присутствуют вот как массовка. На массовке, в числе массовки, есть старшие люди вот по этому медвежонку, по этому медведю, люди, то есть, я не знаю, бабушки, дедушки или родители, то есть кто-то постарше вот этих двух основных людей. 12 числа, может быть, или 13 числа, как здесь прорисовалось. Так, еще вернусь вот к этому эпизоду, где вы разведываете информацию успешно. У вас изначально, вы стоите выше специалиста, вы можете не доверять, например, полученной информации. Например, вы просите кого-то, не узнаешь, пожалуйста, для меня вот эту и эту информацию, мне очень нужно. А человек, например, вам дает ответ, а вы эту информацию не принимаете. Вы говорите, нет, я читала или читал по-другому. Нет, я, насколько знаю, это совершенно по-другому. Вот изначальная стадия у вас недоверие к информации, полученной от специалиста или, не знаю, от человека. Так, это событие мы описали с вами. Далее. Человек, исполняющий какие-то обязанности и желающий исполнить свои мечты и желания. Им больше на мужчину похож руководить. Желание где-то не выслужиться, а достичь каких-то целей. Вот есть манящий фактор. Вот на палочке морковка. Есть то, зачем человек следует. Какая-то цель, поставленная впереди. Человек здесь носорогом прорисовался, вот рог. Есть конкретная цель, для чего я это делаю, для чего я работаю. Несколько официальных лиц, которые могут преграждать дорогу. Это могут быть коллеги или начальники, или рабочие какие-то конкуренты, или инстанции, например, какого-то правового сектора, которые ставят барьеры вот этому человеку. Человеку необходимо открыть какую-то дверь. Этот человек, может быть, в качестве цели имеет вырваться откуда-то, или выйти откуда-то, или, например, уехать из той локации, в которой находится. То есть все, что связано с открытым путем, с открытой дорогой, с открытой дверью, которая перед этим человеком открывается в качестве результата, в качестве награды за вот проделанную работу. Очень много работает здесь человек. Пытается всеми силами, вот здесь действие, здесь действие, здесь действие. Всеми силами пытается вырваться, например, откуда-то или открыть новую дверь.
Здесь женщина, с другой стороны. Женщины, мои дорогие, вот у вас, пожалуйста, успехи в рабочей среде. Вот сапожок и лилия вас поощряют или вас награждают, или какое-то объявление результатов происходит, может быть, конкурсы были в рабочих условиях, или вы получаете результат своей упорной работы. Опять же, вот в гору идете, раз, два, три, несколько периодов, например, упорной работы, или какой-то период достаточно продолжительной работы или преодоления в прошлом. Сейчас оглашение результатов, вот в прямом смысле. Вот сапожок и вот лилия. Вам вручаются, может быть, в буквальном смысле цветы. Или оглашение какое-то очень приятное для вас. Так, с дорогой мы здесь разобрались. Давайте смотреть по блюдечку. Гремит, стучит, на пороге стоит. Что дверь открывает, что на порог вступает. События на пороге. Что ждет? Так, мои дорогие, у вас в моменты одиночества какая-то находит грусть, тоска. Вот в ваших силах от этого момента или от этого качества своего характера избавиться. Никто не должен делать нас счастливым или счастливой. Если выдается момент одиночества, он тоже для чего-то нам дается. Считайте, вот у вас дом какой-то прорисовался, может быть, в одиночестве дома остаетесь, или дома в уединении работаете над чем-то. Вот единственное, что меня смущает, это ваша наклоненная слегка поза. То есть вы можете грустить или там, не знаю, накатывать воспоминания какие-то. Воспринимайте это с позитивом. У вас есть шанс на уединенные мысли или на уединенные какие-то рассуждения, или на уединенную работу над собой, или уединенное место, время и силы для себя, любимого или любимой. Проведите это время с пользой. У кого-то этого времени для себя вообще нету. Опять, вот дома вам приходит какое-то объявление по этому колокольчику. Дома слышите звук, в прямом смысле, может быть, сообщение, и объявляется что-то. Вот здесь даже официально деловое, может быть. В самое ближайшее время преодолевают разум над физическим телом или над физическими потребностями. Вот смотрите, вы вырисовали здесь головой, смотрящий, на желание закончить вот какую-то физическую зависимость. Вот чертик, крест. Смотрите рационально и разумно, принимаете решение. Например, я не знаю, есть только когда голоден, или, например, не выпивать больше, или какому-то физическому соблазну больше не быть подверженным или подверженной. Абсолютно разумное решение, рациональное решение, очищенное от эмоций или очищенное от какой-то физической потребности, которая тянет ваше тело совершать вот какой-то поступок на физическом уровне в ближайшее время. Мои дорогие, вот такая светлая чашечка на сегодня, как всегда вам желаю. Пусть весь негатив озвученный останется только в этой кофейной гуще. Пусть в вашей жизни сегодня и всегда проигрывается только радость, только свет, только любовь, только счастье. Всем чудесного дня, мои дорогие, всем до встречи, всем пока-пока.